Зараз ТЦК та поліція дуже часто зупиняють транспортні засоби, після чого водіїв та пасажирів доставляють до ТЦК, потім мобілізовують. Хочу вам показати приклад людини, водія маршрутки, як він правильно розмовляв та як правильно діяти в таких ситуаціях, щоб вас відпустили. Добрий день, що вас додати. У мене? А яке право ви взагалі маєте право у меня спрашувати, что то останавливать маршрутку? Раз, я яке право ви маєте зупиняти маршрутку і питати облікові дані, на підставі якого нормативно-правового акту ви дієте? Я не буду, я не ваш підлеглий, не потрібно. Розмовлять розмовляйте тут, що ви від мене? Ви військовий? <рошно>, стаття 17, Конституції України, військові не мають права обмежувати. 142, знаєте? Стаття ну, 17. Стаття 17. 142, Конститу... стаття сім... знаєте, за сйом, заміжкає. Спослужбовця, знаєте. Протокол <плес> затримання в такому разі. Протокол не буде. Протокол <плес> затримання. На якої підставі? <плес> Ну так я уж вас не задерживаю, это военные задерживают. У него прав нету никаких. Мужчина Ост... прав. Что? Мужчина прав, говорит, что у него нет никаких прав. Ну да, у военного нету никаких прав останавливать вообще. Останавливать могут полицейские, то если у них есть законные основания останавливать. Пусть вызывают полицию, если хотят меня задерживать, пусть протокол задержания составляют и задерживают. Это не, это не блокпост. Блок, блок, блокпост, блок устанавливает. Да, это постанова 1455. Там написано, что такое блокпост. Это на, зоне размажевания. Вот если бы за спиной у нас не было военного положения, а впереди было военное положение, это могло бы считаться блокпостом. Вот. Это просто свалка строительного мусора. Добрый. А ну, я, я и сейчас снимаю. Потому да, что, что происходит. Это не блокпост. Что, по что, что такое блокпост? Написано в постанове Кабинета министров 1455. Так, так а, а, почему вы нас задерживаете? На почему вы нас задерживаете? Да. Так я поех... на, поехал. Нас, нас, нас остановил военный. Делай бросить. Делай бросить. Делай бросить. Делай бросить. Удали видео. Да. видео. Не, я не буду удалять. В чем проблема? Это не блокпост. Покажите документы, подписанные комендантом. А что, принесите сюда, почему я должен вставать и выходить? Вы кому присягу давали? Кому вы присягу давали? Вы текст присяги помните? Статья 64. Так зачем вы беспредел устраиваете? Зачем вы останавливаете транспорт? Машу? Где ваши служебные собаки? Если вы считаете, что здесь диверсанты, террористы. Почему у вас нету собак, которые могли бы пройти, обнюхать и установить, что может кто-то оружие... Перевод. Я никуда выходить не буду, ваши требования неправомерны. Я не буду удалять, это моя частная собственность. Конституция Украины позволяет мне собирать данные. Это не блог, пост. Я еще, я, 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 вам объясняю. Если вы хоть что-то от меня хотите, вы сейчас можете составить протокол задержания на неустановленное лицо. Я вот, не затрыли, я, не... Не блоку, чтобы... вот так, подождите, мне военный сказал, что я нарушаю уголовный кодекс. Я, не я так не, я, я, не я так не считаю, я что я нарушаю. Я говорю, если какие-то ко мне претензии, я не буду. Ваши требования незаконные. Я, шоб, шоб, шоб не снимайте, не законы, шоб... Да, незаконные. Нарушаются права всех граждан, которые едут сейчас с маршрутки. Военный не имел права ничего. Это я вам отказываю. Почему вы отказываете? Потому что ваши требования неправомерны. Это не блокпост. У вас нет 100% документов. Потом... Блок пост 1455, постановок Кабинета министра. Вызывайте. Вызывайте. Оформ... Сначала оформляйте протокол задержания, чтобы всех людей здесь не задерживать. Я он понимаю, он что за все такие разумные. Я понимаю, что людей себе задерживают. Так не я задерживаю. А вот эти ребята, это вот, это эти, ребята, это вот это эти ребята, вот эти ребята вас задерживают. Не я вас. Я ну понимаю, что, да. что они не приедут. Ребята, что, кто-то служит, а кто-то сидит дома под юбкой и начинающие права тут рассказывать. Вы, я Подойдите рассказывает. это депутатам, пожалуйста, скажите. Да. Вы, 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 не знаете, все? почему он сидит все? дома, какие а у него вопросы и проблемы. Ну, потому что это личное дело каждого. Время, а вы сидите тут и... Так ко мне ну, какие, как ко мне какие работать. претензии? Почему вы за меня не заступаетесь? Сейчас нарушают не только мои права, но и всех здесь сидящих. Просто так, потому что им так хочется. А они нам присягу давали, они на службе, я не на службе. Потому что, чтобы меня к службе призвать... Это, ну, потому что они ничего не могут сделать, они знают, что они нарушают закон. Что это за мобилизация такая? Если они хотят мобилизовать, пусть по закону. Начудили, начудили, так что у них там никаких документов. Придите, обновите данные. Так а что вы мои данные выкинули куда? Потому что я с 16 лет хожу в военкоматы. Також больше интересной информации в моем телеграм-канале Адвокат класс». Подписывайтесь и поширюйте.